Друзья, всем привет! Выбрались мы на охоту сегодня. Солнышко. Будем пробовать манить рябчика. Вот. Идем все на те же места, где у нас получалось его, где он нам отвечал, в общем. Сегодня вдвоем с отцом. Вот, поэтому сейчас по лесу километра, наверное, 1,5. И там будем уже стоять, смотреть и манить. Да он не подпустит все равно так. Ну-ка, тихо. Отвечает. Слышь? Отвечает, надо куда-то спрятаться, давай. Давай сюда ставим куда-нибудь. Вот туда. Слышь, нет? Вон там прям заливается. На самку отвечает. Собаку слышу. Вот странно, что ты ее слышишь, а их не слышишь. О. Офигеть, не там заливается. Пройти дальше. Ну, пойдем потихонечку. Короче, шли вот по этой дороге, спугнули рябчика, он перелетел, мы его видели. Сейчас вот пытаемся подманить, отвечает, но пока не подлетает. Пойдем поближе, попробуем подойти. Причем отвечает не один, их там несколько. Давайте сюда.
Здесь сидит. Есть. А, я промахнулся. Ну что? О, стой. Он хороший. Да? С полем. Первый рябчик. Ну какой? Такой. Не маленький, наверное, не знаю. Тот, наверное, которого я подстрелил, я потом расскажу, кстати, как это было. Тоже примерно такой же был, наверное, по размеру. Да, кстати, сегодня первый день зимы. Вчера был плюс, сегодня уже такой минус. Ну, не сильный минус, но минус. А вот где он? Вот, получается, вот тут стоял, да? Вот тут. Да. А он перелетел. Вот это сосна, да? Вот, не сосна, это осина. И вот за ней елка. И вот он сел, получается, как раз так, что я не вижу его. Мне вот эта осина закрывает вид, и он сидит тут на елке. Потом он тут пел, пока уже сюда не перелетел. Ну, пело их точно несколько, потому что, ну, во-первых, слышно было, один с одной стороны пел, другой с другой. Вот не знаю, тот ли этот рябчик, которого мы спугнули с дороги. Потому что мы когда в лес заходили, взлетел рябчик, мы его прям видели с дороги. И дальше улетел. Мы остановились, начали манить. Они стали отвечать. И вот потихонечку ближе подходили. Ладно, что, идем дальше. Пока идем, расскажу про своего первого рябчика. Сейчас посмотрите. Ну вот у нас новый маршрут. Вернули мы на другую дорогу лесную. Там, где я в прошлый раз добыл рябчика. Сейчас заодно расскажу, как это было. Вот, собственно, бревно вот это вот. Дятел. Ну вот туда вот мы сидели с отцом. Вот здесь вот, под этой елкой. И вот оттуда он пришел, можно сказать. Именно пришел, потому что он не отвечал, молча. И вот за этим деревом. А, не, вру, не за деревом. Вон за тем пнем. Вон пень под елкой. Он так это выглядывал периодически. А потом уже решил, когда выйти, я его и подстрелил. Вот здесь. Ну и, собственно, фотографию, которую я делал
Вот здесь вот. Вот такие вот дела. Пробираемся по лесу. Короче, сейчас проехала Нива. С того ни сего через лес. Тихо-тихо ехала вообще. Сейчас хотим выйти на дорогу. И сходить на то... И сходить на то место, где получилось добыть у меня рябчик. Там посидим, отдохнем, может чайку попьем. Честно говоря, я вообще не ожидал, что сегодня кто-то полетит. Не, я думал, что он типа отвечать они будут, но чтобы добыть. Ну, грубо говоря, и собраться-то пошли так спонтанно. Пойдем и пойдем. Хотя, как ты говоришь, время активности. Сейчас в одно время добыли. Тогда позже добывали. Я тогда в прошлый раз когда свистел, вот, когда мы сейчас с тобой ходили. Почти, вот, грубо говоря, вот как сейчас. Солнце уже начинало. Я вот когда выходил на эту развязку, солнце уже садилось. То есть я, грубо говоря, шел уже здесь, уже солнце садилось, пока до машины дошел, уже темно было. Я хреново все-таки слышу. Я был, когда вот он рядом сидел, я вот слышу. А там далеко не хреново. Что, чай попили с конфетками, посидели, пробовали свистеть, но что-то тишина. Сейчас уже в обратный путь идем. Ну, там местами будем останавливаться, свистеть, но уже солнце садится, скоро темно будет. А время 4 часа. Ну, как солнце садится. Ну что, на сегодня все. Отохотились. У нас один рябчик. Отец добыл, я промахнулся, как всегда. Поэтому сейчас идем уже к дому. Рябчик сегодня, на удивление, очень хорошо отвечал и подлетал. Вот, поэтому охота сегодня получилась результативная. На этом все, друзья. Всем удачи и пока.